А у меня спокойно сегодня такой стрим спокойный. А, я поняла. Я поняла. А ты пришла с вами? А сюда мне кажется, я себе чую. Ты себя чуешь, да. А какого? А потому что телефон у тебя стоит на подставке или на чем. Ты выйдешь, Женя, я играла, ну, до цього 5 человек было. Я на собой не чула. А с тобой я себя чую. Причем тут не телефон на подставке? Может, проблема в тебе, и в твоем телефоне, и в твоих каких-то настройках дурацких. Почему ты сразу начинаешь меня обвинять в каких-то непонятных вещах? Нет, не так ты такие. Ты, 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 ты начал, тупо у тебя телефон на подставке стоит. Ребята, все тапаем, все, все, все на лайках делаем. О, у нас... Э, о, штурмовичик, привет. Штурмовик, привет. У нас 9 секунд, пашем, ножник. Это Но, я раз раздражаю вас, конечно. Так, кстати, я так понял, ты решила меня подвинуть с рейтинга, да? А ты что, там есть вообще? Я не в рейтинге, а ты в рейтинге. Это как так? Да, вот так вот, Евгений. Времена Это меняются. Концерство. Времена меняются, понимаешь? И, короче, ебать, именно жестко, да? Не, ну, было жестко. Сейчас а вот майм отжимаем. А что ты решила так вот всех подвинуть, блядь, я не могу понять. Что ты, блядь, ну захотела? Блядь. Жень, ти затрий, пожалуйста. Захотілись мені, Так, все, я горвалась. Я вже конкретно, з понеділка по п'ятницю, отут з вами. Тупи, розриваю рейтинги, поняв, забираю ваші вінчики, виіграю вас, осаджую вас, доказую вам. А я не помню, почему у тебя нік. Боже, боже, это було в прошлом, Жені. Секунду, це... подожди, тяник подожди. Прошлое. Ребята, шесть розочек. Проходимо, командочка, проходимо шість троянчик. Шесть роз. Танюшка, Сережка, спасибо. Шесть-четыре, ребята. Жанни набрали. Шесть-четыре, роз. Анастасия, спасибо. Ребята, и вступаем в командочку. Кое я возможно Знаешь, просто что? на квада, ребята, шесть Настя, как у тебя вообще? Как у тебя, Настя? Анастю, Сейчас отношения? как у тебя вообще отношения с Юркой? Все нормально, а что такое? Валерия, ну, да? да. Ничего не замечала там последний какой-то какой момент? Боже, что ты хочешь жену, из пальца высосать ну, какую пусть дичь? Ну давай, ничего не замечала, Это хорошо. понимаешь, это касается не только тебя, что ты сразу всё на свой счет. это касается а, нас с А, и тобой. тебя! И меня касается. Ничего не замечала такого, блин. может, диплома? Ты так так. насчет их отношений открытых с Иришкой? Блядь, ну, два. открытых... Понимаешь, знать, открытых, чтобы блядь... Ты так к этому спокойно относишься, я не понимаю. Да, Раня, ну жизнь от что мы будем париться по этому поводу? Лагая жестко, вин, конечно. Ребята, 30 секунд, x2. Что ты хочешь нам показать? Я хочу у тебя спросить, это что? <laughs> Кстати, это сегодня, наверное, после того, как я окунулся, он заехал, потому что у Иры вот этот вот шляпа, она сегодня ей в дело. Я просто не понимаю, почему ты об этом спокойно говоришь, тетя, блядь, ты, я не понимаю. Я так поняла, а? что именно это причина твоего, твоего плохого настроения, да? Евгений. Ну а что, мне, блядь, радоваться, как ты сиять, сидеть, ебать, когда нахуй непонятно кто, блядь, целует мою жену, блядь? В смысле непонятно кто? А потом, спасибо большое. Друг в чем проблема? Тогда, тогда, тогда мы уже с тобой поебемся, в чем мышку, моя. мою. Слушай, Жаня, у них, там, понимаешь, есть какой-то контент, коннект. Давай законнектимся. Ми завтра пойдем с тобой купаться в озере. Я думаю, там никто не поймет. Ну, в этом. В водичке не уйдет. Нормально. Да, в озере как раз нормально. Мы уже воды лимаем. Ребята, все по экранчику. Боже, я вспомнила, как ты вот ляпнув за столом, эту ужасную фразу, она сейчас в голове прокрутилась. Какую? Я не хочу її повторять. А что? Подожди, я не помню. Я что-то забыл, да? Забыл, отвечаю, я не помню. Ну и слава богу, Жаня, все, забыли. Це було страшно. Дивіться, всі по Димата нажмить. Ну давайте виграємо на выиграем его. Максимально на галимом. То есть, такий шанс у нас, ну, появився шикарний виграти його. А ми от іменно шли, шли ровно четко, 2 часа, тупо тут всех рвали і метали. Пришли даже Женя обосрались или що, ребята? Ну, ти можеш что-то ты путаешь? Ну, подожди, смотри. Вот давай с тобой пронализируем. Когда Юрка грає з кем-то другим, блять, у нього все гладко. У нього все гладко, реально. Коли він приходить к нам, это минус 25 живого времени, блядь. Точно така ж хуйня і з тобою, не забувай, ти його супруга, ви родственники. У угу. мене родственники. Хіба супруга вважається родственником? Ну да. так. А що? Я закликала, що є скров, і родственник і просто родственники. Блін, Женя, тупо викупаєте, він приходить, і вона якийсь починається. Чого? Я, ну, очень освітом, свічена, умна баришня. Приходить, оця хуєпута на лавачках, і я вже скажу, що в мене родственники з Юрою, розумієте? Я не знаю, Ребята, первый баттл, конечно, всосали. А что делать? Сосале. А, шо делать? а у тебя шо, ты на что, ты наделаешь на что-то другое, что? Конечно. Конечно. У -у -у. Колдует, походу, да, пиздюк. Что-то вин там что своими заколдованными личными да, Спасибо шеверечек. большое. На мыске, Жека, спасибо. Еленка, спасибо большое. Я тебе, понял. Ну, сколько, тебе... Экранчику. сколько тебе, сколько тебе, как начинающему стримеру, времени нужно, чтобы помочь? Спасибо, помочь? Ты типа ну, что-то по не помогаешь. По ну да, чтобы не попалась. Ты же на приколе, ну, серьезно. Нет, я тебе говорю так, как есть. Вот так как я ты, как, так, как ты знаешь, ты уже Юрке помог, Женя, ты уже Юрке помог. Вот так вот, как ты помогаешь, то мне такая помощь нахуй, понял, не надо. Такой <laughs> <laughs> Ребята, первые множник. си по экранчику нажимаем. Давай, это трушечки закрыли, рот, чтобы он офнулся чуть-чуть. Помогать, я тут пришел, понимаешь? Слышь, я так понимаю, ты тоже, ты тоже, когда проехал. Маме, э... маме, спасибо, я понял. Маме, спасибо, красоточка. А? Пас... Я феечка, Евгений, я феечка. Кабан, братанчик, спасибо большое, мужик. от души. Маме, спасибо, куколка. Дякую, ты вылоги. Я вообще не поняла. я дивюсь, що за счет Кабан, меня... братан, спасибо, Іночка, большое. милочка, спасибо. Скажи, что ты там хотел. Та, ну, я так місто, понимаю, місто. то, что мы сейчас yeah. выиграем, что ты мне помогаешь просто. Це благодаря тебе, правильно? Ну, конечно, однозначно. Ну, а, Ярослав, на иксах поставишь, пожалуйста, перчатку, братан, пускай будет. Ребята, все по экранчику жмите. Ну, ты как сейчас намерена выиграть? Или как? А на сейчас, я, выиграть? я всегда хочу выиграть. Я всегда намерена выиграть. Я там уже как бог дать, понимаешь? Ты на каком месте в рейтинге? На 65 м Обогнала нас, получается, подвинула нас, блядь. Ну, ты что-то на золотишке а надо выиграть, Жаль. Ага, а за как так получилось? А? Я не знаю, Женя. Ну, все Микол, зависит привет. от внутреннего состояния, от твоего настроения. От ты вышел сегодня, ну, не в ресурсе, понимаешь? Вот так вот ты будешь сидеть, пока не... Нет, э... Нет я, сейчас в ресурсе, я сейчас в ресурсе, просто мне сейчас такое вот спокойствие, чтобы мне хочется... Эм, Ребята, восемь роз. Настроение у меня отличное Позачка, сейчас, привет. мне просто хочется спокойствия. спасибо. Девчонка, спасибо. Девчон, спасибо. Вам спасибо. Ребята, еще пять розочек, проходим. Шо так вы сейчас уходите, заверши эфир, Женя, аж полыжи, почухай жопку. Нет, нет, нет. Ребята, пять нет. роз, пять роз. Делаешь, понимаешь, тут же дело, дело в самой стабильности. Маме, спасибо. быть стабильность. Аленка, спасибо, еще четыре, ребят. Понимаешь? Руслана, спасибо, да. Антона, спасибо, ребята, еще две. Виктория, спасибо, Светлана, спасибо, ребята, прошли. Ребят, помогите ей, блядь. Киньте ей, киньте ей, не будет. Нам не особого. надо твои такие типа, подачки. Нам они не нужны, не Олечка, хочешь? спасибо. Мы проходим и так. Но, возможно, не так ой, быстро, как и ты. возможно, не так быстро, как и ты. Ребята, у нас X3 это командочка. X3 перчатки, X3, X5, X3, X5, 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 x 3 x 3 x 5 x 3 x 5 x 5 x Спасибо, Розин. Командочку, командорики. 5 x 5 Спасибо большое, x от души. Микола, спасибо большое. Как тебе? Вот спасибо, вот поняла, спасибо, как... спасибо, Зайка, спасибо. Родин, спасибо. Миловская, мать, героиня, манюлька, спасибо, спасибо большое. Куколка вот кабан, Жека, мысль. Я, я не знаю, не успеваю с этими подарками. Просто, мамочка, спасибо огромное. Богдана, давай. Спасибо. Спасибо, спасибо Знаешь, тебе, что? честно, я... правда. Я... Дуже великая дякую, дуже велике, дякую. Шо! Ну, ты сказала: ч... ты сказала вот, честно, правда, а мы не верим, блядь. Мне кажется, ты пиздишь. Что честно правда. Ну, ты сказала спасибо, честно, правда. То есть, ну. есть вероятность того, что ты благодаришь и пиздишь? А как я могу пиздить? Людмила мне кинула подарки, я ей благодарю. Или я не должна быть благодарна? А. Честно, правда, но я не верю. Ну, Евгений, я не собираюсь тебя убеждать, правильно? Наша ж ти пана наша ігра не в тому, щоб я сказала людині спасіба, а тебе убіжна в тому, що я сказала від свого серця спасіба. Ну ти там все блядь, своїх благодарить. На мене заглянуть. Ти ти чесно чесно наше... що мамі не до тебе прийшла, і я не можу поняти. Так збудоражила це, збудівці <ріх> я наблагодарила який за мене затопив, не за тебе, <ріх> поняв. Не за тебе, за мене. Я їх поблагодарила. Чистий души. І мені реально приятно, что целить у мене, а не у тебе там з той сторони от этих вот щук, понимаешь? Я, я я это, я, это я понимаю. А ти, я не а ты вот за, жаба задушила, очку, жаль, що там нас, ця, наверное, не так благодарить. За ну-ка Не треба мене за це цеплять, Женя, в тебе не получится. Нет. Хорошо? Я ну, не що? про то. те, що ти поблагодарила, это правильно зробила, Понятное дело. Я против. Я, я про то есть, ты допускаешь той вариант, что ты можешь человека благодарить, не от всей души людина зашла, дивиться тебе, кидає тобі тебе подарки, ты такие, типа, тебе похуй, такого не может быть. Если ты допускаешься и вариант, за что тебе, возможно, таке и существует в душе и в жизни. Я не можу людину благодарить просто так, або що. Вася, очень гарно, шибечет. Мне нравится, как она щебечет. Понял? Женечка, спасибо, что Толо... половина так щебечить. Не, просто за я за то, что за честно, правда. Ну, от я так и так выразилось. Ребяточки, Нет, это, ну я не знаю, там, конечно, уже счет такой. Я же поэтому и спрашиваю, честно, правда? Честно, правда, да, честно, правда. Все, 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 больше ничего не надо, все, все. Зачем эта вода? Зачем эта вода? Нет, это вода, я тебе сказала, да, так, это пиздеж. Розин, братанчик, спасибо большое, мать героиня Миловская, от души, ребяточки, спасибо большое вам. Как вы, ебать, приземлили, поставили ее на место красиво. Это было невероятно что-то. Миловская, ты поменяла, я смотрю, ник, да? Секундочку, дорогая. Понимаешь, э, Настя, я хочу, чтобы ты запомнила, чтобы ты не спешила. В твоем случае тебе нужно благодарить одного человека, не спеши. А в моем случае нужно благодарить 10. Это Розина, Миловского, Кабана-Намышского, Ярослава К-12, Миколку, Еленку, Максима Гончарука, Ваньку и Викусю. Не спеши, пожалуйста, на будущее. Хорошо? Дорогуш, хорошо? Ребят, спасибо большое вам от души за поддержку. Короче, я хотела Цей показать вам кое-что, но она так долго грузится, что не получается. Ира там по походу пойдет на Лупесура, да? Это уже давно всем известно, ребята, мы смирились уже с Жаней. Не, Женя уже не совсем пришел до сознания этой ситуации, но я как бы уже, ну, в процессе принятия. Ребята, у да нас прошлое было замечательно. Ребята, все по экранчику лайкаем, тапаем, все-все-все нажимаем по экрану. Ребята, вы знаете, что вы очень классно тапаем. Я уже убедилась за сегодняшний эфир, что вы круто тапаете. Все нажмите по экрану, чтобы делать... Это честно? Мами! ну да, этого Женю, блядь! Максим, спасибо. Розин, Маме, огромное Спасибо огромное спасибо Юрий, от души. спасибо, Батана, спасибо огромное, тебе великое дякую. На мыльский, Жека, спасибо большое. Спасибо честно, большое. правда. Тесно, ну, правда? тоже не Честно, правда. Не, да просто, блядь. Миловская. Маме просто... Я от души. Огромное Душайте. спасибо. Блин, При... конечно, это вообще це очень сильно. Ребята, мы 58. Мы 58. О, мы сзади Юры, ребята. мы сейчас Юрку что то женим. Да, Юра догнала. Скажи, пожалуйста, ты не сильно разогналась, дорогая? Не, знаешь, типа, для начала охуенно, но я хочу, чтобы... Конечно, видишь, так, было. может, ты притормозишь, Ильба, притормозишь, может, гармонируешь немножко, а? Чего, зачем, Женя? Не, не мне кажется, блядь. что ты уже очень давно занимаешь передовые позиции в этом ТикТоке, и тебе пора, а сесть на дно и чуть-чуть, и там, ну... Одно прилечь, полежать, подождать, пока юные, молодые стримеры, которые тоже достойны этих мест, штурмовик, спасибо огромное, что с тобой побывала тоже и почувствовала эти вкусы победы, подожди. вот эти вот топовые места, рейтинги, ты уже как бы насладился, ты бы уже типа знаешь, Подожди. ну, топ-1, всем спасибо я ребята, уже э, 4 розы. Настюх, я каким-то mm. образом силой какой-то делаю так, что на передовых местах выбирает кто? Не, ну понятно, не, я понимаю. Не, ну, так объясни мне, как я могу влиять на то, что меня ну, стоят на передовые места? Нет, так ты не влияй, я говорю типа ты не загадай, что я там, да, там, я понял? Ты себе ты. не подожди, не подожди, давай разберемся. А я уже тобой я... разберусь, ты... понял? Ну, понятно, разница тебя. в чем? Разница в чем? Что? Мы занимаем передовые места. Какого хуя, если ты не занимаешь передовые места, ты на передовых местах, вопрос. Потому что я не так давно, как ты, Женя. Подожди. А, то есть... у нас перчаток нет. Я понял. Охранник, спасибо большое. Ребят, Ребята, у нас X3. У кого есть перчатка? Ребята, у кого стало перчатка? Просто... Юречка, спасибо. Ребята, 16 секундочек. У нас сама просто перчаток. Что, Женя? Я говорю, это самый, блядь. Ты реально... Опа, Юрген, спасибо большое. Розин! Просто, блин, а как раз... Ребята, спасибо большое, малышка босс, от души. Босс. Ребят, спасибо большое. Самое интересное, что там играет один человек, больше никто не играет. Ребят, спасибо большое, Розин, спасибо большое, Миловская, босс Юрген, Муляка, Микола, Елена, Охранник, Намывский.